Животные порой ведут себя просто невероятно. Этот бездомный кот пришел в магазин с листиком дерева в зубах, а когда продавец узнал причину, то был по-настоящему ошеломлен. Джо уже долгие годы торговал отборной рыбой в своей лавке, и доброго продавца знал весь район. Однажды рядом с лавкой Джо появился небольшой бездомный кот, который просто сидел и часами наблюдал, как люди заходили за свежей рыбой, а затем выходили обратно с покупками в руках. Так прошел целый день, который был для Джо невероятно загруженным, а уже следующим утром бездомный кот вернулся и сходу подбежал к продавцу, держа в зубах лист дерева. Джо лишь улыбнулся, но никак не отреагировал на малыша, который, не желая просто так уходить, запрыгнул на прилавок и положил листик прямо перед продавцом. Сначала мужчина растерялся, но затем наконец догадался, в чем дело. Оказывается, бездомный питомец был очень умным, и, наблюдая за покупателями, он не раз видел, как те отдают продавцу какие-то бумажки и получают взамен рыбу. Естественно, кот не знал, что такое деньги, и решил, что лист дерева будет отличным платежным средством за лакомый кусочек. Это настолько тронуло сердце Джо, что он отрезал небольшой кусок рыбы и отдал его животному, которое тут же скрылось за ближайшим углом. Конечно же, котик вернулся уже на следующий день, бережно сжимая в зубах еще один листик, который стал для него настоящей драгоценностью. Джо не стал прогонять сообразительного питомца и снова выдал ему небольшое угощение в награду. С тех пор питомец каждый день приходил в лавку доброго торговца со своим необычным платежным средством в зубах. А Джо никогда не отказывал малышу в небольшом угощении. Продавец даже назвал кота Суши, который стал для него одним из самых любимых гостей. Джо также поставил для питомца на входе в лавку небольшую чашку со свежей водой, рядом с которой каждый день появлялся маленький кусочек рыбки, который к концу дня исчезал, а вместо него Суши всегда оставлял листик дерева. Однажды, когда у Джо был напряженный день, а в лавке было полно покупателей, хозяин только к вечеру обратил внимание, что кусочек рыбки для питомца так и остался нетронутым. Торговец очень устал и хотел только одного – поскорее добраться до дома и забраться в свою уютную кровать. Вот только беспокойство за кота терзало душу мужчины. Джо даже не представлял, где может быть Суша. Мужчина обошел всю территорию вокруг торговых рядов, а затем продолжил поиски в парке через дорогу. Окончательно устав, Джо сел за руль своего автомобиля, решив не спеша объехать весь район и осмотреть места, где, по его мнению, могло скрываться сообразительное животное. На улице смеркалось, когда торговец обратил внимание на небольшой комочек шерсти, лежащий на обочине. Джо остановился, чтобы рассмотреть находку, которой оказался раненый из Суши, который свернулся калачиком и с трудом дышал рядом с дорогой. Мужчина замер от ужаса, когда несчастный питомец повернул голову в его сторону, а взгляд ослабшего животного словно умолял о помощи. Джо догадался, что кот, должно быть, попал под колеса машины, и у него едва хватило сил, чтобы отползти подальше от проезжей части. Торговец аккуратно положил Суши в свою куртку и отнес в машину. Узнав адрес ближайшего ветеринара, Джо без промедления помчался туда. К сожалению, было уже поздно, и ветеринарная клиника была закрыта. Мужчина едва не разрыдался, не зная, как помочь маленькому котику, который стал ему практически родным. К счастью, знакомые по телефону подсказали торговцу адрес круглосуточной ветеринарной службы, которая находилась достаточно далеко. А Джо по пути туда думал только об одном – успеет ли он добраться до места, пока раненый питомец не истечет кровью. Ветеринары согласились принять Джо с животным на руках без очереди, так как случай был экстренным. Специалисты оперативно осмотрели серьезные раны на теле питомца и установили, что у него было сломано несколько ребер, одно из которых пробило его легкое. Вот почему малыш так тяжело дышал. Суши сделали срочную операцию и ввели необходимые лекарства, после чего один из специалистов сказал:
Джо ехать домой без питомца, который должен остаться под их присмотром. Если после всего произошедшего кот переживет эту ночь, то у него будут очень хорошие шансы выкарабкаться. Ветеринар с сожалением добавил, что риск гибели животного довольно велик. На следующий день Джо попросил родственника поработать за него в лавке, а он сам, стараясь не думать о плохом, направился в ветеринарную клинику. Ветеринар с облегчением сообщил, что Суши выжил, но он все еще находится в реанимации под капельницами, так как состояние животного остается тяжелым. К счастью, иммунитет питомца был довольно крепким, поэтому в ближайшие несколько дней состояние котика значительно улучшилось. Суши всегда радовался и негромко мяукал, когда Джо навещал его в клинике. Когда кот смог самостоятельно есть твердую пищу, торговец принес для него из лавки несколько отборных кусочков самой нежной рыбы, а Суши с удовольствием съел аппетитные угощения. Еще через несколько дней питомец был готов к выписке, вот только у бедняжки не было собственного дома. Тогда сотрудники клиники решили отправить кота в ближайший приют для бездомных животных. Однако Джо настолько сильно привязался к Суши за это время, что не хотел отпускать малыша в питомник и решился забрать его к себе домой. Конечно же, питомцу очень понравился его новый уютный дом рядом с добрым мужчиной, который не только вкусно кормил его, но и спас ему жизнь. Джо купил для своего нового друга много игрушек, но больше всего Суши полюбил небольшой листик и забавную рыбку-пищалку.